Здравствуйте! Мы приветствуем зрителей телеканала «Беларусь-1», и самое время поговорить о главном, о нашем здоровье. Сегодня мы убедимся, что храп может быть предвестником опасного заболевания, и во сне человек может задохнуться. Также мы узнаем, на что способны фруктовые кислоты и как они помогают обновлять клетки нашей кожи. И разберемся, имеют ли право на существование монодиеты. На все эти вопросы нам, как всегда, помогут ответить наши замечательные эксперты и гости нашей программы. Диагноз «обструктивное апноэ сна» в последнее время все чаще стал появляться в медицинских картах. Но еще 30-40 лет назад врачи обратили внимание, что у таких пациентов ночью может произойти остановка дыхания. Кстати, по европейским данным, мужчины до 40 лет болеют в 3 раза чаще, чем женщины. Но к 60 годам ситуация выравнивается 50 на 50. И так получается, человек идет спать и может не проснуться. Что делать? На этот вопрос нам сегодня ответит гость нашей программы. И сейчас я приглашаю в нашу студию замечательного врача, хирурга-оториноларинголога, сомнолога, доктора медицинских наук Жанну Викторовну Колядич. Жанна Викторовна, здравствуйте. Огромное спасибо, что вы нашли время и пришли к нам в студию. На счету Жанны Викторовны более 70 работ по проблеме синдрома обструктивного апноэ сна. Я знаю, что и ваша докторская диссертация также была посвящена этой теме. Жанна Викторовна, я приглашаю вас присесть. Сегодня мы уже говорим о диагнозе обструктивного апноэ сна. Что это такое, Жанна Викторовна, и можем ли мы сегодня пугать этим диагнозом пациентов? Не каждый храпящий имеет диагноз апноэ во сне. В то же время этот симптом является основным признаком этого грозного заболевания, распространенность которого варьирует в различных странах от 5 до 30% и сопоставимо с распространенностью бронхиальной астмы и сахарного диабета. Очень большая популяция, очень много пациентов. Большое распространение, чем и обусловлена актуальность проблемы. Это страшно на самом деле? Безусловно, смертность от этого заболевания составляет 6-8% при тяжелых формах и достигает 37% при наличии сопряженных заболеваний. Смысл этого заболевания, что вследствие изменения различных верхних дыхательных путей или головного мозга происходит остановка дыхания во сне различной длительности. И у нас есть реальная история. Сами храпуны спят крепко, но находиться рядом с ними не только неприятно, но и опасно. Хроническое недосыпание может привести к депрессии и даже инфаркту. Семейные начали замечать, то есть, что это стало уже постоянным, систематическим явлением. Храп, наверное, такая проблема, которая может мешать спать даже и соседям. Храп – это крик организма о помощи. Ее могут оказать только специалисты. Я спал под датчиками для того, чтобы понимать, какой ритм дыхания, когда я начинаю храпеть, при каких условиях, как часто это происходит. Мы и выявили патологию. Лечение было успешным и помогло не допустить осложнений, остановок дыхания во сне. Теперь я становлюсь незаметен по ночам для всех. Жанна Викторовна, кто находится в группе риска? Пациенты с нарушениями функций щитовидной железы, сердечной, легочной недостаточностью, особенно пациенты с ожирением. Жанна Викторовна, какие симптомы могут указывать на диагноз обструктивное апноэ сна? Основным симптомом заболевания является наличие храпа, остановки дыхания во сне, выраженная неконтролируемая дневная сонливость, учащенное ночное мочеиспускание, повышенное артериальное давление по утрам, характерный симптом, разбитость, головные боли. По данным нашей клиники, из обратившихся пациентов всего лишь с храпом 75% имели диагноз обструктивного апноэ во сне. И сейчас я предлагаю посмотреть, что же происходит у человека во время сна при синдроме обструктивного апноэ сна.
Во время сна каждый человек теряет сознательный контроль над своими мышцами. Не исключение и мышцы мягкого неба. При апное мышцы расслабляются сильнее, и под действием силы тяжести происходит смыкание языка и глотки. Дыхательные пути резко сужаются, воздух проходит через них под давлением. Так рождается храп. Когда человек храпит эпизодами, поступление воздуха в его легкие блокируется, и происходит остановка дыхания, то есть апноэ. Острый недостаток кислорода приводит к стрессовой реакции всего организма. Негативная информация поступает в мозг буквально от всех органов. В конце концов, мозг частично пробуждается, восстанавливается контроль над глоточной мускулатурой и открываются дыхательные пути. То есть человек делает глубокий вдох и снова задышал. Сколько, по вашим данным, у среднего храпуна эпизодов остановки дыхания за ночь? Это очень вариабельно. Есть большое количество остановок, но они маленькой длительности. А есть остановки, которых может быть небольшое количество, но они очень длительные. Классификация степени тяжести апноэ основана на длительности эпизода не менее 10 секунд. При этом, к примеру, наличие заболевания начинается от 5 эпизодов в час. То есть это считается заболеванием. Храпуны со стажем, сколько они за ночь по времени в минутах не дышат? Очень много. Есть пациенты, которые не дышат час. Час без кислорода? Да. Врачи-реаниматологи говорят о клинической смерти, если она длится 5-6 минут, а тут человек за ночь целый час может не дышать. Это верно. Организм адаптируется, как только может, к этим условиям. Но все-таки организм адаптируется, но имеет пределы компенсаторные. Безусловно, риск инфаркта выше в 5 раз, риск инсульта выше в 3 раза. 80% пациентов с данным заболеванием имеют эректильную дисфункцию. В попытке преодолеть выраженную дневную сонливость как следствие этого заболевания люди начинают злоупотреблять кофе, переедать. То есть значительно снижается качество жизни. А вот вы еще постоянно обращаете внимание в своих работах на огромный социальный аспект этой проблемы. Снижается трудоспособность, снижается производительность труда, концентрация, внимание. Пациенты стесняются своего храпа, то есть они избегают общественных мест. Это действительно очень актуально. Человек уходит из социума. В Канаде, например, если храпун не лечит свой храп, то может даже не получить права. Мы учитываем эту ситуацию, потому что по данным американской статистики ежегодно погибает 1400 человек порядка. Именно как следствие наличия данного заболевания. И экономический ущерб при этом составляет 14,6 миллиардов долларов. То есть это значительные суммы, поэтому, безусловно, мы работаем над этим. Я думаю, скоро будет так и у нас. А вот какие методы диагностики сегодня у вас уже также внедрены современные для определения синдрома обструктивного апноэ сна? Золотым стандартом диагностики является полисомнография, когда определяется наличие эпизодов остановок, их длительность и функционирование организма в целом во время сна. Далее мы должны выявить уровень обструкции. Для этого проводится слип-эндоскопия. Мы работаем совместно с анестезиологом для того, чтобы обеспечить не просто наркоз, как многие думают, а именно состояние, приближенное к физиологическому сну. Далее мы проводим во время слип-эндоскопического исследования так называемую пробу Эсмарха. Мы пытаемся выдвинуть челюсть, потому что не всегда нарушается проходимость воздушной струи за счет мягких тканей. Очень часто за счет костных взаимоотношений. Поэтому всего лишь выдвижением челюсти на ночь, обеспечивая вот это выдвижение, мы расширяем воздушные пути. И человеку не нужно делать никаких операций. Жанна Викторовна, то есть сейчас проблемой храпа занимается не только Республиканский научно-практический центр оториноларингологии. Вы создали такой комплайнс, такую команду, да, то есть тим. Врач-оториноларинголог, врач-кардиолог, челюстно-лицевой хирург-стоматолог и даже эндокринологи. Эти специальности можно перечислять еще очень долго, потому что действительно апноэ во сне – это многофакторное заболевание, поэтому в
алгоритме диагностики, в лечении должно и участвовать такое же количество специалистов различного профиля. И наша задача определить возможности выполнения хирургического лечения, а может быть и консервативного лечения, потому что вариантов много. И не нужно думать, что если ты имеешь тяжелую степень заболевания, значит, в принципе, только один какой-то вариант. Вариантов всегда много. Поэтому, да, я действительно очень рада, что работает команда специалистов, и это очень полезно для пациентов. И сейчас я хотел бы пригласить наших телезрителей посмотреть интересный сюжет, в котором как раз-таки и приводится пример совместного подхода многих специалистов в лечении синдрома обструктивного апноэ сна. Избавить человека от храпа готовы стоматологи. На кафедре ортопедической стоматологии и ортодонтии с курсом детской стоматологии Белмапо разработаны специальные капы. Их задача – не допустить остановку дыхания во сне. Но для начала необходимо выяснить, из-за чего же она случается у конкретного пациента. Кроме стандартного нашего стоматологического обследования у специалистов оторингологии, мы, естественно, проводим и конусно-лучевую компьютерную томографию. Диагностика, которая позволяет наиболее точно, наиболее верно оценить наличие как каких-то зубных, челюстных проблем и оценить состояние верхних дыхательных путей. Потому что при синдроме обструктивного апноэ во сне основная проблема, которая возникает у наших пациентов, это обструкция верхних дыхательных путей. Для того, чтобы устранить обструкцию, сужение дыхательных путей, капа и устанавливается. Ее моделируют индивидуально и изготавливают из гипоаллергенного материала при помощи 3D-печати. Эту капу перед сном с легкостью может установить сам пациент и спать спокойно. Основной принцип их работы – это на смещение, разобщение и выдвижение нижней челюсти вперед. Но при этом вот это выдвижение, оно должно индивидуально дозироваться или регламентироваться так, при изготовлении этой капы. Приспособление надежно фиксируется во рту, открывая дыхательные пути. В конструкции предусмотрены специальные отверстия для свободного доступа воздуха. Благодаря этому человек не просто перестает храпеть, но и предупреждает смертельную опасность – остановку дыхания во сне. Наши уже такие научные исследования, наши показатели использования вот таких внутриротовых аппаратов показывают, что в пределах 70-90% показывается эффективность этих аппаратов. То есть у пациентов с легкой, средней степени части мы добиваемся достаточно хороших результатов лечения этих пациентов. Жанна Викторовна, тема очень сложная, и у нас сегодня в студии появились вопросы. Пожалуйста. Скажите, есть ли метод, который позволяет избавиться от храпа раз и навсегда? К сожалению, это настолько сложный симптом и само заболевание апноэ во сне, что какого-то одного единственного метода не существует. Их существует очень много. И во всех странах мира для оценки эффективности лечения используется так называемый критерий Шер. Это снижение интенсивности храпа, либо эпизода остановки дыхания во сне на 50% и более. Это считается успешно выполненное лечение. Спасибо. То есть, скажем так, стопроцентной панацеи нет, вы только отслеживаете эффект от проведенного вмешательства. Безусловно. Будь то консервативного, будь то хирургического. Безусловно. Жанна Викторовна, есть еще один вопрос. Скажите, у моих родителей есть храп. А насколько велика вероятность, что эта патология может развиться у меня? Вероятность высокая. Почему? Потому что не только изменение мягких тканей дыхательных путей может приводить к храпу и к апноэ во сне, а костное взаимоотношение. То есть это строение черепа. А строение черепа передается по наследству. Вот можете сейчас сказать такие профилактические важные советы, которые бы заставили человека задуматься и прийти к вам?
Заботьтесь о своем здоровье и берегите себя и своих близких. Вот так вот просто. Да. Прислушивайтесь к близким людям, не относитесь к ним, скажем так, бесчувственно, да, то есть если человек храпит, это уже проблема, на это уже нужно обратить внимание и отправить его к специалисту, потому что вот иногда за таким, наверное, хладнокровием и скрываются те самые большие проблемы, которые ждут человека в дальнейшем, если он ничего не делает. Согласна с вами. Спасибо, Жанна Викторовна, огромное. Мне кажется, сегодня наши телезрители узнали, как себя нужно правильно вести, на какие симптомы нужно обращать внимание и к кому идти на обследование или лечиться. Не переключайтесь, потому что очень скоро мы узнаем, на что способны фруктовые кислоты и как они помогают обновлять клетки нашей кожи. Оставайтесь с нами. Все новое – это хорошо забытое старое. Например, древние египтяне использовали разные кислоты для всевозможных процедур. Например, для обновления кожи. Например, сок сахарного тростника – гликолевая кислота. Или винный осадок – винная кислота. Или даже кислое молоко – молочная кислота. Но современная индустрия красоты пошла дальше. Усовершенствовала методики древних. И сегодня предлагает новую салонную процедуру под названием пилинг. Но так ли он хорош? Об этом сегодня я хочу узнать у нашей гости. Выходите, пожалуйста, к нам. Здравствуйте. Как вас зовут? Марина. Марина, вот вы сами когда-нибудь пробовали кислотный пилинг? Да, мне знакома эта процедура. Я стараюсь регулярно, раз в год, курсами проходить данные пилинги. А вот эффект вам нравится? Мне нравится. И сегодня вам повезло, потому что сегодня на программе «Здоровье» мы вам подарим маленький бонус. Специально для вас мы приглашаем эксперта-врача, косметолога Анну Георгиевну Королец. Встречаем, между прочим, бурными аплодисментами. Анна Георгиевна, здравствуйте. Здравствуйте. Вот Марина сказала, что уже пробовала кислотный пилинг. Вот для меня слово «кислота» обозначает что-то очень страшное. Пилинг – это всего лишь химическое повреждение определенных слоев кожи. Все происходит строго под контролем врача, и эта процедура является безопасна в грамотных руках. Сегодня мы Марине обещали бонус, и Анна Георгиевна проведет процедуру химического пилинга. Итак, Анна Георгиевна, я вижу, все готово, можно приступать. Но для начала я опять-таки возвращаюсь к фразе «легкий химический ожог». Например, когда мы загораем, кожа тоже немножечко получает легкий ожог. Ну, когда мы имеем дело с загаром, мы имеем дело с физическими факторами, которые воздействуют, и, в общем-то, не очень контролируемы. Здесь четкий контроль. Здесь мы знаем, для чего, куда и на какой уровень нам надо пойти. То ли это будет поверхностный уровень, то ли это будет срединный, то ли это будет глубокий уровень кожи. Анна Георгиевна, что вы будете делать и какие вы компоненты используете для химического пилинга? Во время химического пилинга мы фактически не имеем механического воздействия кожи. Мы осуществляем химическое воздействие на кожу, в результате чего происходит воспаление на коже. Это естественная реакция, которая запускает регенеративные процессы. Значит, первым этапом вы сейчас что делаете? Первым этапом мы очищаем кожу. Мы наносим специальный состав, который очищает кожу, подготавливает для проведения пилинга. А какие ингредиенты обычно используются для химического пилинга? Ингредиентов много, но самыми популярными, естественно, являются фруктовые кислоты. Это альфа-гидроксикислоты и бета-гидрокси. Наиболее популярная кислота для проведения пилингов – это гликолевая кислота. Также часто мы используем молочную кислоту, салициловую, виноградную, все те, которые вы назвали, которые использовали древние египтяне. То есть все то, что нам дает природа, используется еще и для красоты. И сейчас я предлагаю нашим телезрителям посмотреть, что происходит с нашей кожей во время химического пилинга. Пилинг с участием кислот, по сути, химический ожог кожи, но глубина этого ожога контролируется косметологом. Принцип действия химического пилинга в том, что в ответ на ожог в коже запускаются восстановительные процессы, начинается активное деление клеток, стимулируется и повышается синтез коллагена и эластина. В результате кожа становится упругой, исчезают морщины. Помимо этого, молекулы кислоты, проникая в верхние слои кожного покрова, сжигают, отшелушивают ороговевший слой и отлично очищают протоки
сальных желез, уменьшая жирность кожи. В итоге цвет ее улучшается, рельефность кожи тоже, а обновленная кожа просто сияет. Вот вы уже нанесли химические вещества. Наносим. Сегодня химический пилинг может быть использован или вместе с аппаратными косметологическими процедурами, или отдельно. Да, эта процедура используется как отдельно стоящая процедура для тех, кто по каким-то причинам не хочет выполнять другие процедуры или нет показаний для других, так и в комбинации со всеми процедурами. Мы подготавливаем кожу для различных аппаратных, инъекционных процедур как раз-таки химическим пилингом. А с какого возраста необходимо делать химический пилинг? Ну, тут нужны, конечно, показания. Ее можно выполнять с 18 лет, если есть на это показания. А уже более возрастным пациентам, которые имеют какие-то уже нарушения на коже, мы ее можем выполнять и в 30, и в 40, и в 50, и в 60, в общем, в любом возрасте совершеннолетия. Процедура проведения химических пилингов, она строго дозированная. Эту процедуру мы делаем курсом, определенным курсом, но обычно не чаще раз в год. Сколько процедур в течение курса? Значит, вот если мы касаемся конкретно нашего сегодняшнего пилинга, мы его делаем 4 процедуры с интервалом в 2 недели. Но все зависит от конкретного химического агента, насколько он агрессивен. Насколько он агрессивен и насколько нам нужно получить результат. Марина, как вы себя чувствуете, ваши ощущения? Все очень комфортно. Нету никакого жжения, покалывания? Легкое пощипывание. Легкое пощипывание. Анна Георгиевна, это нормально? Да, во время данной процедуры пациенты вообще практически не испытывают никакого дискомфорта, но легкое пощипывание – это максимальный дискомфорт, который мы можем причинить. Кому можно рекомендовать смело эту процедуру? Эту процедуру мы можем рекомендовать пациентам с процессами увядания на коже, с нарушением микрорельефа, пациентам с расширенными порами, с повышенным салоотделением на коже, мелкие какие-то рубчики после акне. То есть довольно широкий спектр, гиперпигментация – это все показания для проведения данной процедуры. У нас есть вопрос из студии, пожалуйста. Я слышала, что такие процедуры не показаны людям со смуглой кожей. Мы сегодня проводили с вами процедуру поверхностного химического пилинга. И эта процедура может выполняться людям со смуглой кожей, но при предварительной предпилинговой подготовке и, естественно, с учетом каких-то индивидуальных особенностей, которые мы обсуждаем во время приема, консультации, когда выявляем показания и противопоказания к данной процедуре. Многие путают химический пилинг с отбеливанием кожи, да? Просто есть различные пилинговые составы, которые действительно людям с смуглой кожей не показаны. Но есть такие пилинги, у нас арсенал огромный, и комбинированный, и монопилинги, которые мы можем использовать. У нас в студии есть еще один вопрос. Скажите, пожалуйста, такой пилинг можно делать, когда нет солнца? Летом и когда жарко, много солнца, мы данные процедуры не проводим. Мы ее проводим как раз-таки в осенне-зимний период, дабы избежать осложнений при проведении данной процедуры. Какие есть противопоказания? Это индивидуальная непереносимость каких-то химических агентов, когда мы знаем предрасположенность к аллергии у пациента. Это заболевание соединительной ткани. Это герпесная инфекция в острый период, наличие каких-то повреждений на коже, травмирование кожи. Вот в этих случаях мы данную процедуру не проводим. Анна Георгиевна, огромное вам спасибо. Вы сегодня еще раз очень правильно рассказали об одной из пилинговых косметологических технологий. Я думаю, что наши зрители теперь не будут бояться слова «химический пилинг». Ну, а пока наша процедура продолжается, я предлагаю всем подвигаться. Гамак и йога. Какая здесь связь? Йога в гамаке в буквальном смысле способна перевернуть не только ваше тело, но и сознание. Помимо всех плюсов, которые оказывает классическая йога на человеческий организм, в йоге в воздухе есть некоторые особенности. Во-первых, гамак – это нестабильная опора. А отстройка поз с нестабильной опорой прорабатывает очень глубокие мышцы и связки, так называемые мышцы-стабилизаторы. Прорабатывая мышцы-стабилизаторы, мы избавляемся от глубоких зажимов и блоков,
Это ведет к улучшению постуры в асанах и в повседневной жизни. Улучшается осанка и уходят боли в спине. В гамаке в перевернутых позах под воздействием гравитации позвоночник растягивается, расслабляется, межпозвоночное пространство увеличивается, восстанавливается подвижность дисков. Позвоночник становится гибким, на него ничто не оказывает давления. Также гамак используется для реабилитации после травм и заболевания суставов. Мы учимся расслаблять глубокие мышцы, удерживающие сустав, связки, и подключая малоамплитудные движения, оказывается очень мягкое, но полезное, исцеляющее воздействие на суставы. В гамаке человек постоянно балансирует. Это тренирует ловкость, концентрацию внимания. Постоянное изменение положения тела относительно земли, чередование статичных и динамичных поз укрепляет вестибулярный аппарат. Улучшается кровоснабжение всех органов, в том числе и мозга. Различные кувырки, полеты, состояние парения над землей возвращает нас в детскую эйфорию, в такое состояние беззаботности, что повышает количество эндорфинов в крови, неминуемо ведет к повышению настроения и настраивает на легкость. Йога в воздухе доступна и полезна всем. От продвинутых практиков до беременных женщин, людей элегантного возраста и детей. Откройте для себя йогу в воздухе, и вы обретете крылья. Ананасовая, кефирная, рисовая. Сейчас многие, наверное, поняли, что речь пойдет как раз-таки о монодиетах. Выбирай для сердца любимый продукт, и рацион на неделю обеспечен. Но чем ответит наш организм? Вот здесь возникают вопросы. И как раз-таки с монодиетами сегодня нам поможет разобраться наш замечательный эксперт, врач-диетолог, директор студии похудения Светлана Кашицкая. Встречаем! Здравствуйте. Здравствуйте, Николай. Здравствуйте, Светлана. Почему в последнее время люди так охотно уходят в эти монодиеты? И правильно ли это? Нет, уходить систематически в монодиеты неверно абсолютно, и я против этого, да, против того, как это делает большинство людей, просто начитавшись информации в интернете, в каких-то изданиях, газетах, журналах. А почему это происходит? Да потому что, ну, слушайте, от природы мы же люди, нам свойственно лениться. Ну, то есть зачем идти, напрягаться, тренироваться, что-то там корректировать в своем питании, если вот сейчас я сожмусь на какой-то промежуточек времени и быстро буду снижать вес. Но ваш аргумент, почему это плохо? Наш организм очень умная, сбалансированная система. И ежедневно в наш организм должны поступать все нутриенты. Все макро и микро. То есть это белки, жиры, углеводы, клетчатка, вода. Это я говорю про макронутриенты, не говоря уже про витамины и минералы. Когда наш организм недополучает всего этого, и что он делает? Он не может без этого прожить. Это нужно понять. Он вынужден, вы про это даже не знаете, но он вынужден взять все то, что ему необходимо, в первую очередь из ваших внутренних органов и из ваших мышц. На самом деле монодень можно сделать для чего? Вот смотрите, обычно мы работаем с понедельника по пятницу. Наступает суббота-воскресенье, и всем хочется выходной день. И даже если мы устроим девочке генеральную уборку, нам дома, и это работа, но все равно мы делаем что-то другое, отличное от того, что мы делали в понедельник или в пятницу. И мы воспринимаем это как какое-то уже изменение ситуации, как отдых. Так вот, когда мы делаем монодень, действительно наша пищеварительная система разгружается. Очищается. Мы даем ей выходной день нашим внутренним органам и говорим: отдохни, я тебя сегодня не буду перегружать. Но 7 дней монодиеты – это плохо. Конечно. Это очень плохо. Светлана, если перечислить вот хотя бы из тех первых 3 диет, ананасовая, кефирная, рисовая, вот если рис рассматривать как монопродукт, хорошо или плохо? Рисовая диета далеко не самая хорошая, даже как монодень, потому что шлифованный рис приводит к нарушениям эвакуаторных функций, простым языком, запором. Рис всегда выводит калий из нашего организма, который просто жизненно необходим для вашего сердца.
сжижается. Рис приводит к сгущению желчи и может приводить к образованию желчных камней. Если я правильно вас понял, 7 дней это сидеть на рисе нельзя, плохо. Категорически. Но в целом... И 3 дня плохо, и 5. 1 день можно, если вам захотелось. 1 день. Но в целом же мы не можем сказать, что рис плохой продукт. Нет, рис ведь прекрасный продукт. И сейчас я предлагаю нашим телезрителям отправиться в магазин и посмотреть, как же правильно выбрать хороший, полезный рис. Чем крупнее магазин, тем разнообразнее в нем ассортимент одного и того же товара. Например, для успешных кулинарных экспериментов с рисом важно знать не только, как его готовить, но и разбираться в разновидностях. Например, рис шлифованный. Что значит шлифованный рис? Это рис, у которого сняли верхнюю оболочку. Такой рис готовится очень быстро, получается мягкий, не рассыпчатый, но, к сожалению, теряет свои полезные свойства. Пропаренный рис подвергается обработке паром. Полезные вещества из оболочки проникают внутрь зерна. Потом его шлифуют, но он не самый полезный. Я бы вам рекомендовала рис не шлифованный, например, рис басмани, либо красный. Он в два раза полезнее риса пропаренного, и шлифованного. В нем огромное количество полезных веществ. Но нешлифованный рис варится в 2 раза дольше, чем обычный, и в готовом виде он не такой мягкий, как очищенный. Из интересных экзотических вариантов это черный рис. Он у нас длиннозерный, не шлифованный. Рис богат различными полезными веществами. Он получается рассыпчатый, приятный, поэтому подойдет к любому из ваших блюд. Обычно рис хранится от 12 до 18 месяцев. Чем он моложе, тем вкуснее. А вот рис басмати со временем только раскрывает свои вкусовые качества. Для того, чтобы выбрать хороший, вкусный рис, необходимо обратить внимание на сами зернышки. Они должны быть все одинаковые, ровные, не должно быть круглых частиц. Если, допустим, это длиннозерный рис, как этот, не должно быть никакого мусора внутри, например, насекомых, мошек, либо странных посторонних запахов. В сети магазинов Green вы найдете рис на любой вкус и кошелек. Ну вот мы с рисом разобрались, Светлана, и сейчас самое время нам отправиться на кухню здоровья. Я приглашаю в нашу студию замечательного шеф-повара Кирилла Карманова. Встречаем бурными аплодисментами. Кирилл, здравствуйте. Светлана, ну вот давайте все-таки поставим жирную точку по поводу монодиет. Монодиеты длительные. Это плохо. То есть больше одного дня в неделю, 1 дня в месяц – это плохо. Но в целом рис очень полезный и хороший диетический продукт. Ну, рис очень полезный продукт, но не диетический. Но не диетический. Кирилл, как сами относитесь к рису? К рису отношусь очень положительно. Часто его очень употребляю, стабильно, примерно раз в неделю точно. А вот ваше отношение к монодиетам, это хорошо или плохо? Я за сочетание разных продуктов, а не чтобы питаться только одним. Что вы нам принесли, Кирилл? Ну, я принес сегодня рисовую бумагу. Светлана, честно, первый раз вижу рисовую бумагу. Но многие люди видят ее первый раз. Я могу сказать, что видела ее только в готовых продуктах. Вот, потрогайте, такой прозрачный листочек. Ну, она похожа из риса. На какую-то, понимаете, это пластмассу. Да? Так удивительно. И вот из этого... То есть сегодня риса не будет, рис будет здесь. Рис здесь, в ней вот только рис и вода. Кирилл, огласите свой рецепт здорового блюда. Мы приготовим сегодня spring roll, который также называется nem. Это традиционное вьетнамское блюдо. Считается, что если ты был в Вьетнаме и не пробовал nem, то можно сказать, что в Вьетнаме никто и не был. Кирилл, то есть сегодня вы подарите всем белорусам, которые нас смотрят, возможность не ехать во Вьетнам, а прямо дома скушать вьетнамское блюдо. Светлана, а как вы-то оцениваете эту рисовую бумагу? У риса высокий гликемический индекс. Что это значит? И у рисовой бумаги точно так же. Это значит, что она очень... Это быстрый углевод, который резко поднимет уровень сахара в крови. Я бы сказала, что когда мы следим за фигурой и не хотим все-таки такого резкого скачка сахара, во-первых, нужно обязательно вот этот рис соединять с белком. То есть вот в данном случае будет рыба. Это белок, это правильно, потому что белок будет помогать медленнее расщепляться
нашим углеводам, а углеводы, в свою очередь, будут помогать лучше усвоиться белкам. Кирилл, мы смачиваем рисовую бумагу. Смачиваем совершенно очень быстро, не надо ей много влаги, поскольку она очень быстро размокает. Дальше мы кладем. Затем мы выкладываем сливочный сыр в серединку. Затем идут более плотные продукты, тонкие, такие как огурцы. Так. Он даст свежесть. Листья. Хруст, так же, как и лист салата. Так, это айсберг. Не обязательно айсберг, можно использовать и ромен, и другие. Во вьетнамской кухне очень много используется. Хорошо, а вместо огурца что-то другое можно? Морковь. Морковь, о, смотрите, шикарно. Сверху кладем рыбу и заворачиваем. Скажите, Кирилл, какие еще могут быть другие вариации вот этого блюда? Вариаций на самом деле множество. Один из самых тоже популярнейших видов этого продукта – это жареный. Их еще и жарят. Вот просто берут прям вот так и обжаривают? Делается кляр обычный домашний, либо лизон. Светлана... Либо что? Лизон. Лизон – это что? Яйцо, молоко. Светлана, оказывается, вас тоже можно чем-то удивить. Не то слово, понимаете? Вы удивлены? Безусловно. Кирилл, вы сегодня просто гуру. Светлана, вы можете оценить сбалансированность этого блюда? И я могу вам сказать так. Представьте, вот этот тончайший лист рисовой бумаги, он весит, я не знаю, вот по виду 5 грамм. И там, что мы видим? Там мы видим великолепную красную рыбу. Красная рыба очень-очень полезна. Там прекрасные полиненасыщенные жирные кислоты. Добавлены что? Овощи. Овощи – это, конечно же, клетчатка, которая нам в жизни необходима. Она выводит у нас лишние жиры, очищает организм, выводит токсины, радионуклеиды, соли металлов. Я могу очень долго про нее говорить. И сыр сливочный. Что это такое? Это великолепный белок. Белок сыра усваивается очень быстро, лучше всех белков. То есть я могу сказать, что это очень хорошее блюдо, замечательное, великолепное. И вот в таком варианте, мне кажется, что даже на ужин любой человек совершенно спокойно может им полакомиться. Если я правильно вас понял, вы одобряете это блюдо? Я абсолютно одобряю это блюдо. Я повторюсь в конце о том, что я против монодиет, но однозначно я за рис и за это чудесное блюдо, великолепное. Кирилл, ваше блюдо готово. Готово. Светлана, пожалуйста, оцените вкус. Приятного аппетита. Так, спасибо. Спасибо, Кирилл. Ой, спасибо. Я вот макну. Вкусно. Я вам просто говорю. На каком сайте? Возьмите рецепт, пересмотрите еще раз, сделайте все дома. tvr.by, программа «Здоровье». Я не остановлюсь. Итак, аплодисменты Кириллу. Кирилл, огромное спасибо. Разнообразьте свой рацион питания, ведь из риса и рис с овощами может превратиться в очень вкусное, диетическое и в то же самое время полезное блюдо. Рис можно употреблять практически с чем угодно. Огромное спасибо вам, Кирилл, за такой интересный рецепт, вам, Светлана, за интересную информацию. И сегодня мы еще раз убедились в том, что монодиеты – это очень-очень плохо для нашего организма. Но, несмотря на то, что рис калорийный, благодаря вот таким вот чудо-кулинарам уже внедрен рис, который можно употреблять каждый день. И он не является уже источником увеличения, например, нашей талии. Обратите, пожалуйста, на это внимание. Правильно питайтесь. Извините. А я рекомендую употреблять его 1-2 раза в неделю. Иначе он точно изменит объем вашей талии. Ну что ж, хотя бы 1-2 раза в неделю рис разрешен от Светланы Кашицкой. Огромное вам спасибо. Мы увидимся ровно через неделю и расскажем, что делать при приступе панкреатита, что такое мэш-небулайзер и где же больше цинка, в тыквенных семечках или в устрицах. С вами была программа «Здоровье». Берегите себя и ваших близких.